Привіт, народ! Це відео мало бути про нашу останню поїздку на Херсон, що ми там бачили, але ситуація змінилась, і я вирішив підняти ще більше тему про Авдіївку і показати, яка була Авдіївка один рік тому, коли ми їхали туди на волонтерську місію. Тому це відео буде як можете вважати, що це документалка від першого обличчя. Я не можу побажати вам гарного перегляду, просто дивіться, ось такі ми дурники були рік тому. помолиться, чтобы эта поездка стала первой, не последней и судьбоносной для города Авдеевки, для Украины в целом, для Донецкой области и для людей, которые нуждаются в поддержке. Спасибо всем, кто помогает нашим военным, спасибо всем, кто заботится о наших людях. Ну, Аллилуйя. Аминь. Аминь. Это должен быть самый вкусный сэндвич в Украине. Когда конвой едет в таких местах, расстояние между машин. Подальше отъехал? Да. Добро. Украина, маленькая стала. Я ну, не буду эти человеком, который нам с них О, Путин! Так, ребятки, тут игрушек уже не будет. Вышли выгрузить поиска внешних разговоров, по-видимому. Сели в машину выехать. Задерживаться долго не рекомендую. Выкидывайте! Пацаны, Промогу! за этот дом. Слева придет.

о, тут вы и людей. Здесь у нас чай, кофе. А можно вас заниматься? Заниматься можно вас? Меня нет. Вас нет? Все, вас нет. Все, я услышала. Тут вы и людей, да? И котики. Мы им даем чай, кофе и как бы просят, что они там... Тупорылая собака, каже. Так. Ну, туда, Ой, та, ну йо, я не знаю. Ну макар. Ви навіть без спецодягу якогось. Ні, ні, є каска і просто не ждали нікого. А, понятно. Та й ми... Внизу сидіти, він же Да. Печиво передали, люди паски напекли.

дрифтник или еще что-то, надо им свечки окупить. Да, да, мышка, да, мышка. Ну да, что, ну да, что, привет, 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 привет. Вы уже взрывов не боитесь, ничего не боитесь. Привет, привет. Эх ты, мыши. Куда в туалет? Это Сколько? нет и не будет в ближайшее Сашка, Саша, идем. Ну а ти що в ванне будеш мені глида з ними плавати з між ліхтами? А? <тас> Ой, ви що знімаєте? Та я знімаю, але ми не виставляємо, бо сказали, що... Ой, нам всі говорять, ми не виставляємо, потім... Так я знаю, не, як оце. З Бахмутом ми виставили через два місяці. так что все нормально. Там а мне потом все on... звонят и говорят, а мы тебя видели. Я говорю, в смысле? Мне сказали, что не выставили. Это навесники бугонятся разрейтинга, но мы хронологи. То весь ковид тоже, да, мальчишка для твоих? И в итоге... Что ну, извиняйте, туалета у нас нет, они предупреждали. Мы сюда заходим, там... Если все, то лечь. Хорошо, хорошо. Так, хорошо, дожила. Мы в Авдеевке сейчас. Вот это все. Мы находимся, короче, в самой Авдеевке. Из этого мяса будет самый вкусный бутерброд, потому что мы накормили овер дофига. Это самый... Хорошо. Вот так вот. Хорошо, сейчас осталось выбраться а? из... Хотел сказать Бахмута, но нет, из авдеев Так, жестко очень все. Поехали, поехали. Так. Что там телепается? Канистра? Да. Мама мия, какие они разбомблены. Что? Свободно. Мы даже не заехали вглубь города, это все происходит буквально на окраине. Это мы как, как минут шесть заехали в Авдеевку и вот это все происходит. Дорога простреливается. То есть выезжаем. Позади. Налево сейчас вылазим. мной будет инструктор. А, для чего? Така була Авдіївка рік тому, і ви можете самі тепер уявити, що там просто зараз. Да, вже гуманітарку туди повезти буде неможливо. І ті, хто там залишились, це їх. Це їх рішення, і я не можу суперечити їм. Це їх життя. І ті, хто виїхали, вони виїхали. Все, дякую всім за перегляд. Наступне відео вже буде про нашу останню поїздку з Херсона. І ми займаємося зараз проектом з евакуації людей з Донбасу. Все, побажайте вдачі, бо я вам бажаю вдачі.